Тибяну Сунна, глава 7, вопрос номер 34. Мы говорили о любви Аллаха, и в частности мы объяснили тему джихад. Мы говорили, что важный момент есть, который надо изучать насчет джихада, и один из моментов это условия джихада. Одно из условий это правитель. Это правительство и разрешение правителя. Мы говорили, что правитель нужен, разрешение правителя нужно для джихада. Это ислам говорит, даже если это правитель будет заблудший, нововведенец, он пьет, прелюбодеяние, дайте дай. Даже если. Повод на это джма, имам Ахмад говорит, имам Аль-Бухари говорит, и другие, что хоть фаджр это который явно грех без бороды, то есть в общем, грешный, лучший человек. Кроме этого мы знаем, что в раннее время все ученые, никто не отказывался от джихада, хотя правители были заблудшие, нововведенцы, вино пили, прелюбодеяние делали, и в убеждении у них тоже проблемы были. Во время Абдулла ибн Мубарак и другие времена были, когда правители были, у них убеждение даже было неправильно, но все равно никто не говорил, что вот это правитель, его приказ не нужно для джихада. Баракаллаху фикум. Итак, мы до этого изучали доводы и доказательства те люди, которые говорят, что не нужно ждать его разрешения и не нужно этого правителя ждать. И мы ответили подробно. Сегодня у нас новое, то есть дальше следующий подзаголовок это условия джихада, именно джихад или киталь, который делается, когда оружие человек поднимает, воюет, то есть война. Для этого условий, чтобы было государство, правительство. Опять же, это не говорится о халифа, амируль му'минина, нет, не говорится. Язид, рахматуллахи алейх, не был амируль му'минином, но под его контролем уважаемые табиини, под его попечительстве воевали. Баракаллаху фикум. Халиф не обязательно, правитель достаточно. Мы не говорим, должен быть халифа, потому что это нет в исламе. Нет в исламе такое, что нужен халафат. Когда не будет халафат, то халиф не будет, то воевать нельзя. Нет, правители все, государство какое-то, слабое пусть будет, сильное будет, разницы нет. Главное, чтобы это, то есть, кто такой правитель? Например, человек скажет, вот мое правительство, но это он скажет. Кто такой правитель, этому определение дает урф. Баракаллаху фикум. Нужно разрешение правителя для того, чтобы воевать. Даже для джихаду дафа, для воевать, оборонительная война, тоже нужен условие, чтобы правитель был. Какие есть доводы и доказательства в общем? Это вопрос, как объяснять. Это доводы следующие. Первый довод. Отсутствие довода является довод. Что значит отсутствие довода? Отсутствие довода те, кто признает, те, кто говорит, что правитель не нужен, такой довода вообще нету. То есть в Коране и в Сунне нет довода на то, что не нужен правитель, может и воевать. Это отсутствие довода. Когда, например, в исламе, в Коране сказано, воюйте, в хадисе сказано, сподвижники так делали, воюйте, когда вам скажут. Это так и есть. А когда человек делает по-другому, то по-другому для этого нужен довод. Чтобы делать по-другому, для этого нужен довод, а нету довод. Ни в Коране, ни в хадисе, ни сподвижники, никто не говорит, что не нужен правитель вообще. Где-то для оборонительного джихада или для вступательного джихада нету. Такой вообще нету. Вступательный джихад, все согласны тем, что нужен правитель. Но вопрос оборонительный джихад. Мы говорим, на основе чего вы взяли, что оборонительный джихад, для этого не нужен правитель. Это нету такой вообще. Это просто нету. Да, были войны во время табиин. Это войны были против правителя.
это были без правителя. Но это не является доводом, это же фитна была. Посланник Аллаха сказал, что это будет фитна. Как вы можете взять довод себя то, что фитна? Посланник Аллаха сказал, будет у войны. Это у войны сказать, что вот они же воевали табиини, значит есть довод. Но табии как может быть довод? Сподвижник не может быть доводом. Как? Баракаллаху фикум, надо знать, что когда какой-то, даже, например, какой-то пророк, написано же в суре Аль-Касас, что Муса, алейхиссалам, разозлился и ударил одного человека, и он умер, сразу же в этом аяте предписывается это дело к делу шайтану. То есть даже пророк Муса, алейхиссалам, если он так делал, то это для нас не довод. Как может быть сподвижник довод для нас? Тем более табии, что он воевал. Поэтому, обратите внимание, то, что некоторые говорят, что вот во время Язида, рахматуллахи алейх, же воевали люди, напали на внука пророка, саллаллаху алейхи вассалям, и это может быть довод. Как это может быть довод? Убивать внука пророка. Тем более Язид, рахматуллахи алейх, был правитель. Эта война, которую они делали против внука пророка, это не было, Язид, рахматуллахи алейх, об этом не знал. Он узнал позже. Это было неправильно, это заблуждение. Как чье-то действие в религии может быть, то есть в какое-то время может быть доводом. А то, что Хусейн, радийаллаху анху, не шел для войны, чтобы воевать. Для войны это не было специально. Просто напали, он защищал себя. Внук пророка не воевал специально. Когда на него напали, то мы говорили, что когда нападет на тебя, то ты просто можешь защитить себя. Еще несколько человек было, и они защищали себя только. То есть в общем, нету никакой довод. Что такое нововведение? Нововведение это то, что нет в Коране и в Сунне. Например, в то время, где это фитны были, войны были, и хавариджи были, и кадариты были, и другие заблудшие течения были, шииты были уже. Мы же не можем сказать, что то, что табии делал, это все для нас довод. Хавариджи тоже табиини, хавариджи. Они табиини были. Мурджиты тоже табиини были. Там хавариджи, мурджиты, кадариты и другие, шииты и так далее, они табиини были. Мы можем сказать, и также фитны, которые делали, тоже табиини были. Мы же не можем сказать, что для нас довод. Не довод это. Коран и Сунна для нас довод. Мы его будем понимать, общее понимание сподвижников. Мы Коран и Сунна, общее понимание сподвижников так поняли, что без правителя война это фитна. Нельзя его воевать. Фитна отдельно запрещено. Дальше будем говорить об этом. То есть, самое главное, первый довод какой? Отсутствие довода. Когда это не метод пророка, когда это не является метод пророка, то Аллах Азза ва Джалля говорит: وَمَنْ يُشَاقِقِ الرَّسُولَ مِنْ بَعْدِ مَا تَبَيَّنَ لَهُ الْهُدَى. Аллах Азза ва Джалля говорит: тот, кто противостоит, тот, кто ослушался, тот, кто наоборот делает. И он пошел на пути кого-то другого, чем сподвижников, радийаллаху анху, гайра сабили ль-му'минин. Не путь сподвижников он выбрал. Он ослушался сунны и не выбрал путь сподвижников, радийаллаху анхум. Нуаллихи ма тавалла, ва нуслихи джаханнам, ва саат масира. Он заблудится, попадает в ад, и это плохое место для пробивания. Аллах Азза ва Джалля говорит, что ослушаться пророку, саллаллаху алейхи вассалям, какой-то метод пророка, саллаллаху алейхи вассалям, который не доказан от него. Намаз читал по-другому, джихад делал по-другому, другой условия, которые поставил посланник Аллах, метод, который он учил, так делайте, и он по-другому делал. وَمَنْ يُشَاقِقِ الرَّسُولَ, ослушался пророку, противоречил пророку, по-другому делал, противостоял пророку. Другой метод взял себя, مِنْ بَعْدِ مَا تَبَيَّنَ لَهُ الْهُدَى, после того, когда ему разъяснена истина, руководство. وَيَتَّبِعْ غَيْرَ سَبِيلِ الْمُؤْمِنِينَ, и делал по-другому, не так, как сподвижники делали. Аллах Азза ва Джалля говорит: نُوَلِّهِ مَا تَوَلَّى. Как он попадает в заблуждение, Аллах говорит, так и мы оставляем, вводим его в заблуждение, так как он хочет сам. وَنُصْلِيهِ جَهَنَّمْ,
Уводим его в ад. Васаат масира, это плохое место для возвращения. Сура Ан-Ниса 115. В общем, первый довод то, что вообще нету довод в Коране и Сунне. А когда на какой-то вещь довод нет в Коране и Сунне в религии, то это будет нововведение. Второй довод какой? Второй довод такой, что хадис из Ан Аби Хурайрата عن النبي صلى الله عليه وسلم قال Аби Хурайра радийаллаху анху говорит, что Наби саллаллаху алейхи вассалям сказал: «Иннамаль имаму, поистине имам, джуннатун является щит». Имам является что? Щит. Имам имеется в виду правитель. Дальше будет объяснение. Это из хадиса доказано. «Юкаталу мин вараихи». Мусульмане будут воевать уараихи позади имама. Ваюттаки и будет защищать себя бихи через него. Фаин амара, если приказ, если амир, если правитель, имам, амара биттаква, он ввел свои правительства Аллаха боязненностью. Правителем был и он боялся Аллаха азза ва джалла. Он вел свое государство как Аллаха боязненность. Уадала и был справедливо. Кана лаху бидалика аджр, будет за это ему награда. Уаи амру, если он увел систему государства, бигайрихи по-другому, не боялся Аллаха и не был справедлив, кана алейх мин, это ему будет за это наказание и так далее. Имам Аль-Бухари его передает под номером 2957, Муслим Ахмад бин Хамбаль 10398, Муслим, Сахих Муслим его передает 1841, Сунан Насай 4196, Сунан Абу Давуд его передает 2797. В этом хадисе что сказал посланник Аллаха? Иннамаль имаму, поистине правитель. Какой довод на это? Следующее предложение. То, что он адал и так далее, вел амара биттаква Аллаха азза ва джалла ва адала и так далее, является довод на то, что это речь идет про правителя. И дальше есть хадис насчет это тоже. Иннамаль имаму джунна, поистине правитель является щит. Баракаллаху фикум. Джунна — это щит. Вот специально такой инструмент, у руки его держит человек, и когда кто-то мечом хочет ударять, он перед мечи этот щит ставит, а меч попадает в этот щит, и человек защищается. Посланник Аллах сказал, что имам, правитель для вас является джунна, юкаталу мин вараихи. Приказ посланника Аллаха какой? Вы будете воевать позади имама. Позади имама это значит под контролем его. Он вам скажет, воюйте, он вас советует, он вам говорит, так делайте, так делайте, насчет. Они все вопросы насчет правителю. По индивидуальном порядке нельзя воевать. Расулуллах саллаллаху алейхи ва алихи вассалям сказал: «Инналь имаму джунна». Имам является, то есть правитель является щит. «Юкаталу мин вараихи», будете, то есть сражают мусульмане только позади имама, то есть под контролем имама. Почему позади имама? Это не говорится о том, что имам должен, правитель должен присутствовать. Нет. Потому что мы знаем, что Расулуллах саллаллаху алейхи вассалям, или Амируль Му'минин, или Абу Бакр Сиддик, или Умар, или другие, радийаллаху анхум, не участвовали на каждой войне. Это не обязательно. Здесь говорится щит. Щит же всегда защищает вперед. Имам для вас как щит. Что значит имам для вас щит? Он будет руками вас защищать? Нет. Когда он вам прикажет сражайтесь, то это и есть ваш щит. Он вам будет говорить, делайте, то вы будете делать, то Аллах будет вас защищать, потому что вы слушаете правителю. А воевать без разрешения правителя, воевать просто так себе выбрать человека и воевать, это как будто вы просто без щита воюете. Человеку, который нет на руках щит, и будет другой его убивать, то получается он не может защищать себя. Посланник Аллаха сказал: «Иннамаль имаму джунна, юкаталу мин вараихи, ва юттака бихи». Имам является для вас щит, будете воевать, то есть воюет позади этого щита и защищает себя этим щитом. Позади это значит будете ждать приказ. Юкаталу мин вараихи, это значит будете ждать приказ правителя.
Когда правитель вам скажет, делайте джихад, воюйте, то будете воевать. Если он не скажет, то не будете воевать. Имам Навави говорит в своей шарх Муслиме, يقاتل من ورائه أي يقاتل معه. Обратите внимание, шарх Муслим, имам Ан-Навави говорит, يقاتل من ورائه, будете воевать позади. Щит впереди щит, а сзади ти. Не обязательно, чтобы правитель с собой был. Имам Ан-Навави говорит, يقاتل معه الكفار, вместе с правителями будете воевать. То есть не отдельно. Это не говорит о том, что правитель с вами будет. Приказ его нужен. Когда вы по приказу правителя идете и воюете, это и есть вместе с правителем. Довод на это какой? Довод на это то, что пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, Абу Бакр, Умар и другие отправляли войска. Приказ его, то, что он планировал правитель и так далее, это и есть вместе с ним. Юкатулу ма'ахуль куфару, имам Ан-Навави говорит, вместе с правителями будете воевать против куфара. Уаль-бугату, и те, которые вышли против правителя, то есть те, которые ослушались правителю. Или начали, то есть бугат это как-то хулиганы, которые мафия и так далее. Будете сражаться по приказу правителю с куфаром, с мафией, валь-хавариджу, и с хавариджем, те, которые вышли и слушались правителю. Уасайру ахлиль фасады, и все те, кто фасад делает. Уаззульми мутлака, и те, которые зулам делают вообще. Обратите внимание, а вы заметили здесь, имам Ан-Навави тоже указывает на то, что мы изучали. То есть это ученые тоже поняли, что джихад вообще делается против кого? Бугат, хавари, досайри, ахли, фасад, зульм. Обратите внимание. То есть получается, что фасад, зульм, например, аль-куфар, валь-бугат, валь-хавари, досайру, ахли, фасад, зульм. То есть как куфар и бугат и хавари делают зульм и фасад, так другие, кто будет делать зульм и фасад, тоже воевать. Баракаллаху фикум, имам Аль-Бухари, рахматуллахи алей, в своей сахихе глава пишет, баб юкатулу мин вараил имами ва юттака. Глава о том, что будете воевать после приказа имама. Позади имама, значит, после приказа имама, и будете защищать себя имамом. Правителем, то есть. Когда имам, то есть правитель вам скажет, идите воюйте, то воюйте. Баракаллаху фикум, имам слово разное используется в истилахе, в общем, терминологии. Имам это тот, кто в масджиде имамом бывает. Такой тоже имам есть. Имам просто какой-то ученый, тоже называется имам. Мы говорим имам Аль-Усаймин, имам Аль-Алани, имам Абу Ханифа, имам Аль-Бухари, правильно. А имам бывает правитель, тоже правильно. А вы знаете, баракаллаху фикум, что имам, любой лидер тоже имам. Какой лидер, у кого есть государство? Даже если он является кафиром. Аллах Азза ва Джалля в Коране говорит, вот кафиры, правители кафиры же есть, Аллах тоже указывает на них, что это их имамы. И в судный день Аллах будет звать их по именам их имамов. По именам их имамов. То, например, те, которые слушались такого-то, видите, например, имамов, которые имамы были во время, то есть заблуждений. Например, Фираун тоже является имам для своей люди и так далее. Имам, здесь именно имам, где мы в этом хадисах будем говорить, это имеется в виду правитель. Не имам масджида, что какой-то масджиде вам имам говорит, идите воюйте и вы будете воевать. Не про это речь идет. Аллах Азза ва Джалля в Коране говорит, وَجَعَلْنَاهُمْ أَئِمَّةً يَدْعُونَ إِلَى النَّارِ. Про Фирауна именно говорится, про Фирауна, баракаллаху фикум, Аллах Азза ва Джалля про Фирауна и других правителей, кафиров говорит, Аль-Касас номер 41, وَجَعَلْنَاهُمْ أَئِمَّةً يَدْعُونَ إِلَى النَّارِ. И мы сделали их аимма. Аимма это множественное число, а аимма это единое число. Фираун, Аллах говорит, мы делали Фираун, а другие правители, имамами. Фираун был имам, он призывал людей к огню. وَيَوْمَ الْقِيَامَةِ لَا يُنْصَرُونَ. И будет помощь оказан им в судный день. Не будет им оказан помощь в судный день. То есть Фираун тоже имам был. То есть, значит, правитель был. Правитель это имам. То есть получается, что Коран говорит, что имам это кто правил.
имам это кто? Правитель. Получается, что царь, император, президент, министр даже, премьер-министр, это все, например, Фараон, это специальный термин был, Херакл, это специальный термин был, Кисра, это специальный термин был, как сегодня, например, есть термин президент, король и так далее. Это все является аимма. Каждый из них является имам. Кто-то имам кафиров и кто-то имам для мусульман. Аллах Азза ва Джалла говорит, сура Аль-Исра, номер 71. Яума над'у кулля имамин то есть судный день. Яума над'у. То есть яума имеется в виду судный день именно. В судный день Аллах Азза ва Джалла говорит, когда мы над'у, мы позовем. Кулля унасим би имамихим. Каждая группа людей по имена их правителей, руководителей. То есть здесь некоторые, то есть имам это разные переводы имеет. Имам может быть имам масджида, например, те, которые, например, суддин Аллах, те, которые подчинялись, например, шиитским лидерам, шиитским ученым или ашаритском, или матрудитском, или кадаритском, или и так далее, и так далее. То есть их много будет. Один из переводов, то есть один из объяснений муфассирин пишет в этом аяте, что один из перевода, один из смысл, здесь имеется в виду правитель. То есть получается, что правитель, один из переводов, то есть получается, который в масджиде имам намаз читает, тоже имам, кто кого-то возглавляет, тоже имам, правитель, тоже имам будет, даже если он кафир, тоже является для них, для кафиров, имамом. Теперь смотрите. Именно имам, про который сказано, что это правитель, может быть, имам масджида может быть возглавлять человек и может идти на войне, потому что в хадисе же слово имам сказано, не правитель. Нет, в хадисе именно говорится о правителе. Мы просто сейчас объяснили, что есть смысл имам, это не всегда масджидовский имам. Это и правитель, Фараон тоже имам был для них, для своих людей. Мы это поняли и будем дальше. Дальше вы поймете автоматически, что имам это имеется в виду правитель. В этом хадисе сказано, что имам будет защищать вас. Джунна это щит. Будет защищать вас, то есть у него есть своя армия, а имам масджид, у него нету армии, он не может защитить вас. Также ученый не может вас защитить. Именно когда слово джунна довод на то, что он защищает вас, значит он правитель. Как, например, посланник Аллаха сказал, ас-сияму пост. Джунна щит является наре из огня. Ка джуннати ахадикум минал китал. Как щит у вас у одного, как щит в руки держите вы, один из вас держит минал китали, защищает себя чем? Киталом, то есть во время войны. От мечей, чтобы враг не ударил вас мечом. Сунан Кубара аль-Насай. Хадис является сахих под номером 2552. Баракаллаху фикум. Получается так, что здесь речь идет про правителя, потому что он защищает тебя. Как может еще защищать правитель? Он может договориться с кем-то. Он может поговорить. Видите, когда в какой-то стране правитель хочет защищать мусульман, и сами хотят убивать, то люди не реагируют на них. А когда в какой-то стране правитель, в основном проблема, когда с правителем проблема. Вы видите, что какая-то страна, когда их правитель кому-то не нравится, то начинает воевать с ним. А когда их правитель людям нравится, то там может быть внутри проблемы много, но это не так, да внешний враг не нападает на них. Вы видите, что когда, например, кафирам это нужно, то обвиняет какого-то правителя именно и начинает вести войска в этой стране. Правитель договаривается, когда правителя есть. То есть, когда правитель, например, виноват, то вся страна, получается, то есть, система разрушается. Может быть, правитель не виноват, но обвиняет в чем-то. А когда правитель не виноват, то правитель что? Может договариваться, может объяснить, может перемирие делать, может... Это все есть защита правителя. То, что он примиряет людей, то, что он договаривается с другими и так далее. Поэтому ислам говорит, что правитель это во время войны это как щит. То есть как щит, например. Щит раньше был
Джумна раньше были именно в руках держит, потому что мечи были. А сегодня можно сказать, что какой-то щит, который, например, в танке сидит, человек внутри в танк и внутри человек сидит, или же там другие защиты и так далее. В общем, один хадис мы поняли, что в этом хадисе сказано было, что Расулуллах саллаллаху алейхи вассалям сказал, что правитель для вас является щит, вы будете воевать после, то есть приказа правителя, позади этого щита. Дальше, хадис номер 3, то есть довод номер 3. В этом хадисе Муаз бин Джабал радийаллаху анху говорит, что Расулуллах саллаллаху алейхи вассалям сказал: «Аль-газву газаван». Аль-газву газва, то есть воевать, то есть война, газван является двух видов. Фаамма человек, который манибутага, он был, у него цель был, он был в поиске ваджх Аллах, лик Аллаха. Уата аль-имама, и послушался в этом войне имаму, правителю. Уанфака, и расходовал аль-карима, свое почетное имущество. Уаясира, и облегчил аль-шарика своему товарищу. Помог. Ваттакал фасада, и защитил себя от фасада, не совершал фасад. Фаинна наумаху ва набхаху, поистина его, когда он спит или не спит, аджрун является награда куллаху полностью. Он спит или не спит, всегда награда получит. Ва амма, человек ман газа, кто воевал фахран для гордости, урияан и для показухи, ва сум'ах, и чтобы люди услышали о его храбрости, ва асал имама, и ослушался правителю, ва афсада фил арди, и делал фасад на земле. Фаиннаху, поистина он, ла не ярджу, возвращается, не вернется домой кафафан, даже с теми наградами, которые у него было до войны. То есть ничего не получит на войне, но еще и оставит свои награды, свои хорошие дела, которые он до войны делал. За то, что он ослушался правителя. Довод на то, что это хадис Абу Давуд 2515, Муснад Ахмад 22095, Сунан ан-Насай 3188, Сунан ад-Дарими 2417, Аль-Байхаки, Сунан аль-Кубра 18328, Ат-Табарани, тоже Аль-Кабири 176, Аль-Хаким в Аль-Мустадраки 2435, хадис является Хасан. В этом хадисе сказано, что «Уата аль-имама», довод на то, что у войны должен быть имам. Здесь довод слова имам. Конечно, мы говорили о том, что человек, который свой имам масджид выберет или своего амира выберет, он не является имамом. Это обман. Потому что мы довод приводили, что это именно правитель. Амиру джейш, который есть специально амир тоже для войски. То есть войска, когда отправляется, у него свой амир же будет. Но это амир кто назначает? Его назначает кто? Правитель. Довод номер 4. Баракаллаху фикум. Джихад дословно переводится защита. Джихад дословно переводится усердие. Джихад дословно переводится усердие. Любое дело, которое делается для развития ислама, это называется джихад. Баракаллаху фикум. Что касается войны, джихад бывает два вида. Джихад без оружия и джихад с оружием. То есть брать оружие и джихад делать. Воевать. Что касается воевать, то, конечно, началось во время пророка саллаллаху алейхи вассалям, а до Мухаммада саллаллаху алейхи вассалям, тоже пророки воевали. Аллах азза ва джалла в Коране говорит, сура Аль-Бакара 246, «Алям тара иля аль-малаи мин бани Исраиль». А ты не смотришь на знатных людей, мин бани Исраиль, из числа бани Исраиль, мин ба'ди Муса, после Муса, алейхиссалам. Идкалу, когда они сказали ли набии своим пророку, лахум, который у них был в то время, уба'аth лана маликан нуqатил фи сабилиллах, назначь, выведи для нас правитель маликан, малик. Малик переводится король, царь. Королем, чтобы мы сражались на пути Аллаха. Сура Аль-Бакара 246. Уба'аth лана маликан нуqатил фи сабилиллах. Получается так, что это универсальное правило всегда было в исламе. Не только в наше время, и раньше тоже, что, оказывается, надо именно правитель назначать. Так просто амир кто был?
Конечно, пророк же в то время был. Это пророк был. Они не говорили, что пророк, ты есть, все, воюем. Они знали и сказали, чтобы Аллах назначил для нас правителя. Маликан нукатиль. Потому что нам надо сражаться, поэтому нам нужно, правитель нужен, нам нужен. А в то время легко было назначать какого-то правителя, например, они живут в какой-то месте. Это место, независимое место, никто не нападает, там можно легко назначить какого-то правителя и все. Что касается нашего времени, конечно, это вопрос намного сложнее. Баракаллаху фикум. Это говорит о том, что воевать это не просто, что взяли и все воевали. Коран учитесь, в этом Коране что написано? Когда люди хотели воевать, кстати, это оборонительная война была. Это оборонительный джихад, потому что вы знаете, то есть, может, и не знаете, но в Коране подробно рассказывается то, что когда они вернулись из Египта, их территория была охвачена. Амалика такие были, народ. Сильный народ был, они напали и захватили их территорию. Им надо было освободить свою территорию. И для этого, чтобы оборонительный делать свою территорию освободить, нужно было молить. Они не наступательно делали. Во время Муса даже был приказ им. Во время Муса им был приказ сражайтесь. Они сказали, мы не можем сражаться. Потом Муса, алейхиссалам, умер, время прошло. Они поняли, что нельзя делать по-другому, надо воевать. Не воюем, не можем получить свою территорию, не можем освободить свою территорию, свои дома, свое имущество и так далее. Сказали, устали ждать. В этом месте, в этой пустыне, в этой территории, которая была. То есть они, конечно, там жили. То есть получается так, что они сказали, что все. Они устали там, сказали, ладно, мы соглашаемся, мы хотим воевать. То, что Аллах приказал нам, мы хотим делать теперь. Назначь для нас кого? Маликан. То есть, если, например, сказал, что это же оборонительный джихад был, они бы сразу напали. Нет. Малика, Коран говорит. وَقَالَ لَهُمْ نَبِيُّهُمْ и сказал им их пророк. «Инна Аллаха, поистина Аллах, قَدْ بَعَثَ لَكُمْ طَالُوتَ مَلِكًا». Аллах назначил для вас кого? Назначил для вас Талут. Такой человек был. Маликан, правителем, королем, царом, амиром. То есть это имеется в виду, здесь Коран не сказал «Ба'аth лакум Талута амира». Потому что люди бы сказали, что вот амир же сказано, все, назначаем своего амира и воюем. Нет, малика. Слово малик. Малик это Коран, Аллах Азза ва Джалла же знал, что какие может быть проблемы. Поэтому слово малика сказал. Малика это значит, малик это король, царь, правитель. И дальше Аллах Азза ва Джалла говорит, «Кала инна Аллаха астафаху алейкум». Аллах этого вашего, который царь, правитель, амиру джайш, который Аллах назначил. Инна Аллаха астафаху алейкум. Аллах назначил и делал правитель, его делал правитель алейкум над вами, вазадаху бастатан фил ильми валь джисм. Потому что у него есть знания и он здоров. Аль-илм валь-джисм это две качества у него есть. Знания и здоров. Талант есть. Илм есть. Илм это не говорится о том, что илм это может, например, что-то. Илм это значит у него есть, он и религия знает, он и ситуацию знает как делать. Знание что? То, что, например, то есть ученые единогласят этот хадис, это аят, Сура Аль-Бакара 247, что правитель, это два условия для правителя, аль-илм и аль-джисм. Смотрите, имам Аль-Куртаби и другие. Аль-илм и аль-джисм это два условия для правителя. У него должен быть знание. Знание чего? Мы не говорим сейчас про конкретные эти случаи. Там раньше время другая была. Это, например, люди живут в пустыне, это ничья территория, огромная большая территория, они могут назначить какого-то короля, какого-то, например, своего царя, и все, он является царем. Нету никакие дороги, не нужно строить, никакие поезда нету, самолеты нету, технологий нету. Король что? Спокойно может человек быть королем, который знает, как картошку сажать, например, или как, например, намаз читать, или как, например, какие-то там свои книги читать, религиозные, и достаточно миншимел.
Это проблемы не были. Что касается в наше время, то у нас в время надо илм больше, талант нужен. Политику надо знать, относительно надо знать, то есть вопросы касаются финансовые вопросы, здравоохранения, политические вопросы, вопросы о безопасности, вопросы воспитания, образования, вопросы религии и так далее. Это все надо вопросы знать. Аль-илм общий. То есть не говорится о том, что, например, человек знает наизусть Коран, то значит, что он будет правителем. Нету такой. Аль-илм это не просто знать Коран. А илм это значит, у него должны быть другие знания. Знания политики, знания о вашей безопасности и так далее. Валь-джисм у него будет здоровье. Здоровье это не значит только мышцы или мускулы должен развитый. Нет. Джисм это значит, он здоров. Нормальный. Какая-то, например, у него такой серьезной болезни нет. То есть ученые говорят, что когда, например, Амируль Му'минин, это уже другая тема. Если он заболел какой-то серьезной болезнью, то он должен умереть и поставить, или сильно старый стал, или слепой стал, или даже написано, что если, например, такой болезнь, когда он страшно выглядит, например. То есть это все в общем. Аль-илм аль-джисм является общим. То есть я хочу сказать, что из этого аята ученые все пишут, каждый тафсир общие условия для правителя. Довод на то, что этот человек был правителем. Это не просто амир. Имам Ибн Касир, рахматуллахи алейхи, прямо в этом аяте пишет тафсир. وَمِنْ هَاهُنَا из этого мы поняли, имам Ибн Касир говорит. وَمِنْ هَاهُنَا из этого аята мы поняли, ямбаги, стоит, то есть нужно, айякун аль-малику, чтобы был король, был малик правитель. За ильмин. Король это другая система. Запомните, что королевство, понятие королевства нет в исламе. Это, я вам еще раз говорю, что демократия в одном вопросе ближе к исламу, чем королевство, а королевство в другом вопросе, в этом вопросе, то есть в одном вопросе ближе к исламу. Поэтому система демократическая, которая есть, выбор человека, остальные биат делать и так далее, это из ислама взято. Я вам еще раз говорю, в демократии есть один пункт, который, если убрать, то что демократия это есть система, которая была во время Хулафа Рашидин. То есть это исламская система будет. Что касается король, то король нету, королевства нет в исламе. Понятие королевства. То, что люди говорят, что Муавия назначил своего сына Язида, это и есть королевство. Нет, нет. Это люди джахили. Они не знают эту историю правильно, как он назначил и почему назначил. Он полностью объяснил, сам Муавия, радиаллаху анху, объясняет. Неужели Муавия, радиаллаху анху, не за сына переживал? А почему сын назначил? Для этого есть 100 причин. Это не королевство, просто там талант был только у этого человека, у Язида, рахматуллахи алейх. Кроме Язида не был подходящий вариант. Это отдельный вопрос. Это не говорит о королевстве. Королевства нету в исламе. Король нету, малик или имам, или это правитель. А вы знаете, что вообще такое понятие в исламе нет? Это потом появилось, что будет какой-то человек, он будет правитель, и у него будет какой-то свой протокол, или протокол имеется в виду свой, который охрана или специальный. Да, относительно охраны, чтобы его охраняли, можно. Но то, чтобы, например, как люди, например, делают специально жизнь дает какому-то королю, какому-то президенту, какому-то правителю, такой нет в исламе. Ислам говорит, что президент или правитель обычный человек. Обычный человек. У него не должно быть какой-то особенности там. Да, охранять его нужно, чтобы не убили его. Охранять надо. А просто другие особенности не должны быть у него, что у него бы отличалось. Это даже это в демократии написано. Но сейчас, который вы демократии увидите, это не демократия. То, что, например, там специально, например, особенный транспорт бывает, особенное место бывает, особенные встречи бывают, особенные, например, это нету вообще. Ислам не говорит о том, что, например, салют будет, когда какой-то правитель приезжает, то его будет встречать так и так далее. Такого нету в исламе. Понятия нету такое, что будет какой-то король или какой-то малик, это просто правитель. Вот, например, здесь в этом аяте малик кто? Пришел, взял оружие и ушел вместе с ними. Это малик. Старший. То есть получается так, что
понятия нет в исламе такое, что какой-то король, какой-то император, какой-то царь, который будет сидеть на почетном месте, будет приказы давать, и у него будет, как-то элитная жизнь, или как-то по-другому, и так далее. Как это, например, вы видите, читаете в истории или видите сегодня. Нет такой. Правитель, например, назначит его, сколько у него расходы, вот это расход дает. Он будет, например, у него транспорт будет такой же, как обычный. У него машина, как обычный человек. Средние люди, урфу, как живет, так же он. У него одежда будет такая. Достоверный хадис есть. Али, радийаллаху анху, говорит, я увидел Умар ибн аль-Хаттаба, радийаллаху анху, у него одежды 11 места были дырки, и там защиты были дополнительные куски из одежды. То есть, смотрите, когда старая одежда человек носит, и там дырка появляется, а там другой ткань туда зашивает. Вот это одно. А Али, радийаллаху анху, говорит, что я увидел его, достоверный хадис есть, и я увидел его одежду, 11 места у него были такие, например, такой одежда была у амир аль-муминин, Умар ибн аль-Хаттаба. Вы знаете, он какой правитель был? Он такой правитель был, что у него в то время у мусульманов было такое богатство, что мультимиллионеры были, много из них. Например, такие богатые люди были, что один, например, сподвижник говорит, вот это 500 верблюдов, и то, что есть, это я отдаю ради Аллаха, бедным раздайте. А такое бывало у него сотни, например, караваны и так далее. То есть получается так, что самому амиру аль-муминина в то время, например, в государстве было столько, что даже намного больше, чем сегодня. То есть золото, например, собирать в одном месте, это так много выглядело, что там, например, если там сидит человек сзади эти динары, дирхам, то есть это золото. Вот, например, золото собрали в одном месте, и сзади человек сидит. Не видно его. Настолько, например. Каждый человек свое получал, но при этом амир аль-муминин так одевался. Амир аль-муминин не был какой-то крейт, например, трон. Такой понятия нет в исламе, что будет какой-то трон, да? Охрана это что? Вопрос какой? Вопрос безопасности нужен, охрана нужна. Но не так, как сегодня люди, не нужна будет охрана. Ну вот говорит охрана короля, охрана президента, охрана такая. Также, например, дворец. Такое понятие нет, что у президента будет какой-то дворец или у короля будет какой-то дворец. Также, вы знаете историю, когда пришел, например, из Аргентины человек и сказал, где ваш король? А люди, они читали про него, они слушали про него. Что великий человек, Умар ибн аль-Хаттаб был великий человек, первый сильный человек в мире, потому что он разрушил систему, то есть, которой люди же заставляли поклоняться людям. Иран, то есть Фарис был раньше, и раньше был Рум, это все уже, система не была. Кто был первый в мире, это был Умар ибн аль-Хаттаб. Самый сильный человек был в мире, самый. Люди пришли из Аргентины, смотрели, и где ваш король? Где ваш император? Где ваш трон? Сказали, нет такой особенности. Здесь где-то был. Человек удивляется, говорит, как это значит, ваш царь, ваш император, ваш король, где-то здесь был? Вы не знаете, где он? Говорит, ну и что, это обычный человек, ходит по своим делам иногда. Удивился. И он ищет и находит его там где-то. Такой необычный, то есть, получается, обычная жизнь, обычно он спит, проснулся, говорит, вот это и есть люди. Вот это и есть люди. Поэтому они получили успехи. Баракаллаху фикум. В общем, таки много случаев есть. Таки много есть случаев, сотни случаев. В исламе такой понятия нету, что будет какой-то специальный король. Поэтому слово «малик» это не король означает, это просто правитель. Тем более человек говорит, вот королевство же доказано из Корана слово «малик». А королевство это что? Королевство же передается от кого? От отца. Здесь что написано? Здесь написано, Аллах назначил его. Он не был. Обычный человек был, Аллах его назначил правителем, этого правителя Аллах назвал «малик». То есть получается, что королевство, что передается по наследству, нету в системе в исламе. Такое понятие нету. Это слово «малик», его не... И если бы он получал это от отцов.
и Коран бы это утвердил и сказал бы, что правильно, то другой вопрос. Но не было никаких правителей, Аллах назначил его сделал только что правителем. Это правителя назвали Малик, который, как переводится, король или царь или правитель и так далее. Но не так. Поэтому, барак Аллаху фикум, Малик, это не король слово, как обычно. Мы говорим, что вот значит в Коране написано, что у мусульмана будет король. Нет, такой нету. У мусульманов не должен быть король, у мусульманов не должен быть император. В мусульмане должен быть какой-то, то есть правитель, у него, конечно, будет охрана, у него, конечно, будет приказ, у него все нормально, как положено, как по урфу. Но не так, как дворцы или как вы слушаете или как вы увидите и так далее. Но это отдельная тема, барак Аллаху фикум. Здесь слово «малик» неправильно объясняют люди, поэтому я просто объяснил слово «малик». Имам Ибн Касир говорит, «Вамин хахуна ямбаги», это, то есть из этого мы поняли, «ямбаги ан якун аль-малик», чтобы был малик «за ильмин», знающий, «ва шаклин хасан», и красивый был. Это значит, красиво имеется в виду, что хорошо выглядел, приятно выглядел. Уакуватин, и сильный был. Не совсем старый, не ашадидин, сильный был. Фи баданихи ва нафсихи, психологически сильный был. И также баданихи, тело тоже сильное было. Поэтому, например, желательно, когда, например, то есть ислам говорит о том, что не совсем старый человек, который не понимает, он не может быть правителем мусульман. Илм джисм – это условие Корана. То есть, конечно, это по-другому делается то, что сегодня делается, но в Коране по-другому, то есть, говорится. Обратите внимание, дальше Аллах в этом рассказе говорит, «Инна фи залика ла аятан», в этом рассказе есть знамение, «Лакум для вас ин кунтум му'минин», если вы являетесь му'минами. Сура Аль-Бакара 248. То есть, говорится о том, что для вас в этом есть урок. То есть, значит, вы тоже так же делайте. Для войны правителя назначаете, правитель должен быть здоровый человек, знающий человек и так далее. Довод номер 5. Аллах Азза ва Джалла в Коране говорит, сура Тауба 38-39, «Я айюхаллазина аману малакум». «Я айюхаллазина аману», те, которые приобрели иман, малакум, что с вами? «Иза киля лакум», когда вам скажет, «Инфиру», уходите, «Фи сабилиллахи», на пути Аллаха. «Иза киля лакум инфиру фи сабилиллах». «Иза киля лакум», когда скажет вам посланник Аллах, «Инфиру фи сабилиллах», уходите на пути Аллаха. Когда вам скажут, здесь два довода есть. «Иза киля лакум», когда вам скажут. То есть сами вы не будете уходить, вам скажет кто? Посланник Аллаха, после посланника Аллаха кто? Правитель. «Инфиру», опять же, «инфиру», это нафир, это значит уходить. Когда правитель скажет уходите, то будете уходить. «Иза киля лакум инфиру». Аллах Азза ва Джалла в другом месте говорит, «Инфиру хифафан ва сикалан, ва джахиду би амваликум ва анфусикум». Уходите хифафан ва сикала, легкий и тяжелый. Хифафан – это особенный приказ, про это будем говорить, но в общем, инфиру уходите. Инфиру это не значит сами уходите, нет. А это когда вам скажут, когда нафир делает. Нафир это приказ. На самом деле нафир это такой сигнал есть нафир. Специально был раннее время сигнал был, когда через него говорили людям. Когда сигнал дали, значит это сигнал от правителя. Это был то есть общий нафир. «Иза киля лакум инфиру», когда вам скажут уходите. Правитель вам скажет уходите. Это довод на то, что будете ждать приказ правителя. Правитель, конечно, сам может сказать, по телевидению может сказать, сам или через кого-то может сказать, или полномочия дает генералу, или полномочия дает министру и так далее. Он вам говорит, назначает амиру джейш, он вам говорит, это значит все от правителя. То, что от правителя, он может сам скажет, или добро даст кому-то, инфиру это есть. Вам скажет уходить, то вы должны уходить тогда. Инфиру хифафан ва сикалан ва джахиду би амваликум, и будете джихад делать на пути Аллаха, би амваликум, свои имущества, анфусикум, и свои теле, фи сабилиллахи, на пути Аллаха. Заликум хайрун лакум ин кунтум та'аламун, это лучше для вас, если вы понимаете. Сура Тауба 41. Баракаллаху фикум. Теперь смотрите. Это аят Ибн Аббас объясняет, то есть слова Ибн Аббас и хадис есть,
Посланник Аллаха говорит: «Ани Аббас, ради Аллаху анхума, кала Набию саллаллаху алейхи вассалям, Аллах саллаллаху алейхи вассалям сказал, яума фатхи Макка». Он это когда сказал? Время, когда захватили Макка. Ля хиджра, нету после этого нет хиджра. Имеется в виду от Макки. Макка, раньше же обязательно была хиджра из Макки в Мадине. Уже нету больше хиджра, из Макки нету хиджра больше куда-то. Валакин джихадун, но остался джихад. В общем, вания и намерения. وَإِذَا اسْتُنْفِرْتُمْ فَانْفِرُوا. Хадис, обратите внимание. وَإِذَا اسْتُنْفِرْتُمْ, когда вам скажут, то есть сами не уходите, что вот в голову пришло, надо идти в джихад, все, и шел. Родители не узнали, потом плакали. Мать плачет, отец плачет, почему, где кто-то потерялся, через несколько времени позвонили, что он на джихаде. Такой нет вообще в исламе. Что написано в Сахих аль-Бухари, Сахих Муслим, хадис, что говорит? وَإِذَا اسْتُنْفِرْتُمْ, а когда вам правитель скажет, уходите, фанфиру, то уходите на пути Аллаха, джихад делайте. Какое-то условие. Не надо. Например, сегодня нету пятницы мира. Джумуа сегодня нет. А вы будете сегодня джума, пятницу намаз читать. Правильно? Неправильно. Это надо ждать пятницу, это надо ждать азан, это специально, и потом чат. Получается, ислам говорит, وَإِذَا اسْتُنْفِرْتُمْ فَانْفِرُوا, когда вам скажут, уходите, то уходите. Это хадис, Сахих аль-Бухари, Сахих Муслим, и аят, который был до этого, сура Тауба 38, 39, 40. А теперь смотрите. Имам Ибн Хаджар объясняет это слово «инфиру». И другие ученые объясняют. Имам Ибн Хаджар в своей Фатхуль Бари пишет: وَإِذَا أَمَرَكُمُ الْإِمَامُ بِالْخُرُوجِ إِلَى الْجِهَادِ, когда вам амир скажет, когда вам имам скажет, не амир, имам. Имам, это, я вам сказал, что имам три значения имеет. Имам, знающий человек и правитель. Здесь речь идет про правителя. Когда вам скажет правитель, بالخروج إلى الجهاد, уходить на джихад, ванаху мин аль-а'мали, и подобные дела, например, где-то землетрясение было, где-то катастрофа была, где-то какой-то несчастный случай случились, и вам скажут, идите помогите, то идите. Например, МЧС и другие вопросы. Ванаху мин аль-а'мали, и подобные вещи. Ассалия, хорошие дела, конечно. Фахруджу илейхи, уходите к это и делайте. То есть вам, когда правитель скажет, то есть, смотрите, правитель будет решать, какое что надо делать. Нафир хаз или нафир ам. Армию отправлять или всех отправить. Бывает такая ситуация, когда какой-то человек, например, 2000 достаточно, или 10 тысяч достаточно, или 100 тысяч. Или бывает так, что вся армия недостаточно, общий правитель скажет, все, давайте начинайте воевать. То есть начинайте воевать, общий правитель скажет, например. Как бывает такая ситуация, когда армии недостаточно. И люди приходят и начинают воевать. Это называется нафирам. То есть правитель будет назначать самолетами или танками, или шурой. Специально шура будет, специально люди будут, которые будут знать эту систему, и будет назначать. Баракаллаху фикум. Шестой довод. Ибн Аббас, ради Аллаху анхума, сказал, этот же хадис, Расулуллах, саллаллаху алейхи вассалям, сказал, «Иза стунфиртум фанфиру». Это первый. Это довод номер 5 какой был? Сура Тауба, аят номер 38-39 был довод. Довод номер 6 какой? Сахих аль-Бухари и Сахих Муслим, этот хадис. Имам ан-Навави, когда правитель, «Ила талабакум», когда талаб это значит потребует, прикажет, что давайте уходите. С вас потребует кто? Аль-имаму, правитель, аль-хуруджи, уходить, или аль-джихад, к джихад, фахруджи, уходите. Имам ан-Навави пишет в Шарх Муслиме. Под объяснение этого хадиса, где «Иза стунфиртум фанфиру», когда имам вам скажет, когда правитель вам скажет уходить, то уходите. То есть, когда вам правитель скажет уходите, то уходите. Довод номер 7. وَإِذَا جَاءَهُمْ أَمْرٌ مِّنَ الْأَمْنِ أَوِ الْخَوْفِ. Аллах Азза ва Джалля в Коране говорит, сура Ниса, аят номер 83. وَإِذَا جَاءَهُمْ, и когда придет к ним амрун, какая-то дела, مِّنَ الْأَمْنِ, касающийся безопасности, أَوِ الْخَوْفِ, или страх. То есть, когда какой-то амр придет, какой-то хабар, информация придет, какой-то случай случится, то аман или хауф,
Этот случай касается чего? Безопасности или же страха. То есть речь идет в основном про джихад. Скажут, что вот так случилось. Или скажут, что так нападает. Или скажут, что так. Азау бихи. Они распространяют эту информацию. Уалау раддуху иля расули. И если бы они это дело вернули к пророку, к посланнику, ва иля улил амри минхум, или же своим улил амрам, своим правителям из них. То есть получается так, что Аллах Азза ва Джалла говорит, что неправильно, когда что-то случится, хоть что, какие-то политические события, или какие-то там чрезвычайные ситуации, или какая-то война, они между собой обсуждают и распространяют, не надо. Это в первую очередь надо советоваться с кем? С правителем. Когда посланник жил с посланником, а если посланник умер, то улил амр, правитель. То есть нужно правителю это сообщить, правитель будет исследовать этот вопрос, и Аллах Азза ва Джалла говорит, что в этом для вас благо есть. И это в этом для вас польза есть. Аллах Азза ва Джалла говорит, если бы благо Аллаха над вами не было и милость Аллаха, то вы все последовали Айтану, кроме некоторых. Обратите внимание, довод на то, что когда, например, какие-то чрезвычайные ситуации или какой-то война, и человек уходит сам без обсуждения правителя, то получается так, что он последовал шайтану. Сура Ниса номер 83. Конечно, джихад это есть амар хауф и амар аман. Это очень важное дело. То есть и в этом аяте что говорится? Когда у мусульманов будет важное событие, то они будут ждать решения правителя. Они будут обсуждать в первую очередь этот правителю. А джихад или война это самая серьезная вещь в стране, или в какой-то месте, или в умме, или в джамаате, это война. Неужели его без приказ в этом аяте какой? Серьезные вещи будете ждать правителя. А серьезная эта война очень серьезная. Улил амар будет решать это. Баракаллаху фикум. Баракаллаху фикум, довод номер 8. Для нас пример был Мухаммаду Расулуллах саллаллаху алейхи вассалям, как это сказано в Коране. А Мухаммаду Расулуллах как делал, нам надо так же делать. А Мухаммаду Расулуллах не воевал, пока не получил власть. Пока не сделал, то есть не был, например, правительство. Все, это для нас пример. Коран разрешает сподвижникам воевать только после того, когда они получили власть. До того, когда они еще не получали власть, вы знаете, что много было зулм. Мучили Билала, убили Сумайя, его семья мучили, ради Аллаху анхум. Но пророк, саллаллаху алейхи вассалям, не говорил, что сражайтесь. Потому что без правителя, без власти воевать, это фасад. Это приводит к фасаду. Так нельзя. Если бы так можно было, то посланник Аллаха бы обязательно сказал: Хамза, иди, или Умар, иди там Сумаю мучить, освободите его. А посланник Аллаха что сказал? Терпите. Баракаллаху фикум. Довод номер 9. Вы знаете, по урфу видно и вообще видно, что когда люди воюют без разрешения правителя, то что? Это фасад. Фасад, то есть предыдущий довод какой был? Довод номер 8. Посланник Аллах для нас в примере, он не воевал, пока правительство не было. Довод на то, что нам надо не воевать без разрешения правителя или без правительства. Правительство это условие. Смотрите, посланник Аллах говорил: терпите, не воевал. Когда получил правительство, тогда начал воевать. То есть довод или не довод? Довод для нас же пример пророк, саллаллаху алейхи. А довод номер 9, отдельно уже довод, то, что когда вы воюете без правителя, это будет фасад. А фасад харам в исламе. Довод номер 10. Аллах Азза ва Джалла говорит, сура Тауба, номер 41. Дальше, то есть предыдущий был довод 38-39. Инфиру хифафам ва thикала, ваджахиду би амваликум ва анфусикум. Инфиру слово, опять же довод. Инфиру слово, инфиру это значит, когда вам правитель скажет уходите, то уходите. Это слово инфиру было где? В Коране в другом месте, потом в хадисе, а потом здесь в другой. Баракаллаху фикум. Довод номер 11. Мы знаем, что общий во время пророка, саллаллаху алейхи вассалям, любой человек, который хотел уходить на пути Аллаха, воевать, приходил к пророку и разрешение просил.
Любой человек, никто без разрешения правителя, в то время правитель был Мухаммад, саллаллаху алейхи, без разрешения правителя никто не уходил. Сахих аль-Бухари, это хадис передает, например, Ибн Умар, радиаллаху анхума, говорит, что пришел к пророку, саллаллаху алейхи салям, арадаху яума Ухуд. На Ухуде пришел. Ухуд это что? Ухуд это какая война была? Оборонительная война была. Это джихаду дафа была. Люди говорят, что для оборонительного джихада никаких условий нет. Слушайте, в Сахих аль-Бухари хадис есть. Ибн Умар, радиаллаху анхума, говорит, я пришел именно в Ухуде. Яума Ухуд. وهو ابن 14, то есть он говорит, меня было 14 лет, сана лет. Фалам юджизху, не разрешал, пророк ему не разрешал, сказал, нет, тебя не разрешено. 14 лет было, он сам хотел, попросил, пришел разрешение, я хочу уходить с вами на пути Аллаха джихад делать. То есть, значит, человек, когда он хотел уходить на пути Аллаха, он приходил, разрешение просил. А потом уарадаху яума, то есть он также попросил, пришел перед пророком и стал и разрешение яум аль-Хандаки в день Хандак, следующая война, когда была. Это было через год, то есть это через год, который война была. Уахуа, и это он, Ибн Умар, в этом, Ибн 15, с 15 ему лет было, сана. Фааджазаху, разрешил пророк ему. Сахих аль-Бухари 4097, Муснад Ахмад бин Хамбал 18159, Сахих Муслим 1869, Сунан Насай 3431, Джами'у Тирмизи 1711, Сунан Абу Дауд 2957, Ибн Маджа, то есть Сунан Ибн Маджа 2543 и Сахих Ибн Хиббан 4728, сподвижники, понимание сподвижников общее такого, что придет к правителю и говорит, можно или нельзя воевать. Сами не делали. Вы знаете, таких хадисов много. Когда человек пришел к пророку, саллаллаху алейхи вассалям, и говорит, что есть на хадж, а есть на пути Аллаха, что меня делать? А потом пришел следующий человек и говорит, о посланник Аллах, я хочу с вами на джихад. Посланник Аллах говорит, у тебя родители есть? То есть это, он говорит, да, говорит, иди к родителям, это для тебя джихад. То есть в общем, дело в том, что много таких хадисов есть, которые указывают на то, что в общем, только через правителя, его разрешение. То есть, конечно, правитель, например, раньше было так, что, например, в общем идет 300 человек, 400 человек, каждого, например, человек, правитель сам увидит, сейчас более обширное понятие. То есть правитель дает генералу, генерал дает дальше, то есть другим. Генерал это амиру джейш. Амиру джейш дает каждому амиру, например, который в отряде, и каждый будет выбирать. То есть правитель может не знать про тебя, но его представитель будет знать про тебя какой-то. Любой человек, например, любой государственный человек, например, какой-то там начальник какой-то отряд, это есть правительство. Когда мы говорим правительство, это не просто именно король, именно человек или именно президент, а его все представители являются государством. Они когда назначают, достаточно. Например, война идет, и вам какой-то там капитан скажет, или майор скажет, или кто-то, который, или там, то есть это есть умара. Они вам скажут уходить, то это есть. Потому что если, например, общее уходит, допустим, уходит 300 тысяч человек, то каждый же не может прийти к именно одному человеку, правителю. Назначайте его другие люди. Даже, например, армия может быть, например, 500 тысяч. Каждый же, например, правитель же каждого не знает, кого, например, назначаем, кого берем, кого не берем. Это же представители, люди делают представители от правительства. В общем, когда мы говорим, то есть во время пророка, саллаллаху алейхи, каждый в индивидуальном порядке приходил к правительству и говорил, что он хочет. А сейчас, и во время Умара, радиаллаху анху, было так, он назначал генерала, и генерал дальше решал некоторые вопросы. Потом он дальше и так далее. То есть, в общем, в любом случае, правительство, представитель правителя, это и есть правительство. Во время пророка, саллаллаху алейхи вассалям, не было такого, что человек, например, просто сам может идти и воевать. Баракаллаху фикум. Пока пророк это действие не, то есть недобрый или не разрешал.
Довод номер 12. Сура Нур, аят номер 62. Аллах Азза ва Джалля говорит: «Иннамаль му'минуна аллазина аману биллахи ва расулихи». Поистине му'минун, которые есть, те, которые верующие, те, которые мусульмане, те, которые му'мини, они кто? Они те, которые уверовали в Аллаха и в посланника. «Ва иза кану ма'аху», а когда у него будет, то есть, например, когда они собираются, в то время пророк, саллаллаху алейхи вассалям, был, и потом правитель, обратите внимание, وَإِذَا كَانُوا مَعَهُ عَلَى أَمْرٍ جَامِعٍ, когда они собираются на какой-то дела, на какой-то случай, на какой-то событие, джами', который общественный, где надо советоваться, где надо собраться. Амрин джами'ин, это значит, когда они приходят на конференции, когда они приходят на собрание, когда они приходят на... То есть из этого, смотрите, из этого предложения, то, что мы сегодня видим, шура, совет, то, что мы видим сегодня, аудит или собрание, или конференции и так далее, все из этого аята взято, 62, Ас-Сура Ан-Нур. Приходит к пророку аля амрин джами' на какое-то общественное дело. Советоваться нужно, какое-то дело надо выполнять и так далее. Лям язхабу, не уходит, хатта ястазину, пока не разрешит кто? Пророк. Получается так, что амр джами', когда будет, например, амр джами' это конференция, амр джами' это джихад, амр джами' это любой амр джами', общественные дела вся, любая. Джихад тоже. Воевать это очень серьезное. Самое на первом месте. Амр джами'. То есть где все соберутся. Где все соберутся на какое-то дело, это будет война, например. Или это будет что-то другие события. Любые события общественные. Лям язхабу. Они не уходят. Хатта ястазину. Пока ты не разрешишь ему. То есть, как не уходит? Не уходит та и не уходит обратно. Это значит, когда, например, какая-то война идет, то правитель разрешает тебе присоединиться, и потом правитель будет тебе сказать, прекратите война или уходите обратно. Разрешение надо просить. Когда ты идешь на войне, тоже разрешение, а когда это разрешение и туда, и обратно тоже. То есть, значит, не только туда идти, разрешение идти на войне тоже обязательно надо спросить в правителя или кто представитель правительства. И когда ты идешь обратно с войны, сам, например, тебе назначили вот здесь будешь 20 дней, а ты 10 дней поработал и ушел домой. Так не бывает. Ты должен разрешение просить. Как ты должен был разрешение просить, чтобы прийти, так же ты должен просить разрешение уходить. И на те, которые, Аллах Азза ва Джалля говорит, те, которые ястазинунака, они просят разрешения, улаика аллазина ю'минуна биллах, это те, которые уверовали в Аллаха, в Расулихи, в посланника. Фаиза, когда этот люди стазанука, когда они просят разрешения, либа'ди ша'нихим, для некоторых свои дела, фаазан разреши. Посланник Аллах Азза ва Джалля своему посланнику говорит, когда они вам скажут, например, вот такая дела есть. Я хочу, например, уходить сейчас по своим делам, то разреши. Лиман это кого ты пожелаешь. То есть, смотрите, опять же, например, это аят указывает на то, что, например, будет ли нужно люди в войне, например. Например, специально какой-то человек нужен, который может вправлять, например, беспилотный, или вправлять какой-то самолет, или вправлять, а их, например, мало. И может, например, правитель не разрешать выходные в эти дни. Когда война идет, не разрешает, например, вся страна, например, в них там, например, человек 100 есть, который, например, может управлять самолет. Правитель скажет, это 100, вы особенно, потому что вы знаете это дела, другие не знают. Вы не будете никуда уходить. Тут фард айн этому. Лиман это указывает на то, что оказывается в этой стране война идет, кому-то не фард айн. Правитель скажет, ты не знаешь воевать, ты, например, хирург, ты иди в больницу и оперировай и так далее. Это правитель сказал. Другому сказал, ты вот на самолете или на
что-то знаешь, система или какая-то другая там, ты будешь, что этому человеку, который знает, который особенный человек, ему особенное. А другим, например, может быть, во время войны правитель скажет кому-то, ты не уходи, или скажет, ты не ходи на войне. Не каждый же, например, какой-то человек, который не умеет. Придет люди, например, не умеют воевать. Правитель может сказать, вот вы не уходите, вы просто либо, то есть, вот нам хуже делаете. Вы не знаете, вы нам проблемы создаете, идите домой. То они должны идти домой. Им обязательно уходить домой и не уходить на войне. А когда правитель скажет, вы не должны домой идти, вы должны работать, потому что вы, то им фард'айн будет. То есть получается такая ситуация, что решает правитель. Оказывается, война будет идти, и кому-то не фард'айн. Вообще не фард. Освобождение кто-то. А кому-то фард'айн даже. Бывает, что война оказывается только, например, в какой-то месте, например, может быть, несколько миллионов людей живет, и там война, фард'айн только 200 человек фард'айн, потому что правитель назначил. А бывает, что нету война, тоже защищать границы, тоже фард'айн, потому что правитель назначил. То есть это система такая. То есть в общем из этого сура Нур 62 мы поняли, что разрешение идти, уходить и заходить, все только после, когда правитель скажет, или его представители. Баракаллаху фикум. Это указывает на то, что война это общественные дела, это государственные дела, это правительство должен делать. Это не просто там частным какой-то организация придумать и будет воевать. Такое нет вообще в общем. Такое нет просто. Без правителя это нельзя делать. Баракаллаху фикум, то есть это указывает на то, что система. То есть это развивалась система во время, я еще раз говорю, во время Расулуллаха саллаллаху алейхи количество не было столько. Вообще уходили на войны, там 300 человек, 1000 человек, несколько тысяч человек, 10 тысяч человек и так далее. Это легко. Потом другая система стала. Развивалась эта система. Во время Умара, радийаллаху анху, например, система стала так, что правитель был Амируль Муминин Умар был, радийаллаху анху. Потом был генерал Халид ибн Валид. Потом были ученые Ибн Умар, Ибн Аббас, Ибн Мас'уд. Потом была парламент, министерство было, шура было, Усман, Али, Абу Муса аль-Аш'ари и другие были. Потом была судья, главный судья этой системы был. Шурайх был, например. Судья также во время Умара радийаллаху анху был Али радийаллаху анху. Например, Али радийаллаху анху был министром, Али радийаллаху анху был ученый, Али радийаллаху анху был судья, Али радийаллаху анху был генералом тоже. В общем, Али радийаллаху анху во время Умара радийаллаху анху выполнял 6 должностей был он. Также, например, Усман радийаллаху анху ученый был, он был помощник, он был шура, например. То есть, смотрите, правитель является Умар радийаллаху анху, его министра, его совет Усман, Али, Абу Муса аль-Аш'ари и другие. Его правитель, его судьи тоже есть, главный судья есть, генерал есть, ученый есть, министра есть, потом Умар радийаллаху анху придумал именно те люди, которые внутри защиты, то есть полиция, а те, которые армия. Армию делили на два. 6 месяцев будет отдыхать один отряд, они отдыхают, потом те приходят, которые 6 месяцев там воевали, приходят и это отдыхают, они будут идти границу защищать. Это вся система. Это вся система была во время Умара радийаллаху анху. Не только эта вся система, там есть 100, даже больше 100 пунктов есть такие, которые сегодня действуют. Сегодня, а это было придумано только во время Умара радийаллаху анху. Баракаллаху фикум. То есть получается, должна быть система. А не просто, как некоторые люди думают. Баракаллаху фикум, довод номер 13. Аллах Азза ва Джалла говорит в Коране: «Я айюхан набию, харридил му'минина аля аль-китал». Сура Аль-Анфал, номер 65. О пророк, харридил му'минина, побуждай людей, то есть уговаривай, объясни им к джихаду му'минов. В этом хадисе что? Приказ кому? Правителю. Харрил му'минин. Не каждому индивидуалу. Довод на то, что приказ джихада относится не индивидуалу, а правителю. То есть правитель должен
собрать тебя, правитель должен сказать тебе, когда правитель тебе скажет, то все, у тебя нету, у тебя фард айн будет, тебе другой выход, другой у тебя выбор нету. Даже если дела есть серьезные и так далее, все равно тебе фард айн идти. Довод номер 14. Аллах Азза ва Джалла говорит, сура Сажда, аят номер 24. وَجَعَلْنَا مِنْهُمْ أَئِمَّةً يَهْدُونَ بِأَمْرِنَا. Мы сделали среди них аимма, имамы, правители, яхдуна би амрина, они их руководят по нашему приказу. Ламма сабару, когда они проявили терпение. То есть яхдуна би амрина руководит, то есть правители, которые руководят их. Аимма это множественное число, имам это единственное число. Имам это кто? Правитель. Это указывает на то, что когда есть какие-то общественные дела, то руководство нужно у кого взять? Именно у правителя. В общественные дела будет руководить тебе правитель. Ты должен рассказать, ты должен объяснить, ты должен... А что касается индивидуальных дел, то правитель... Ведь, например, правитель тебе скажет, не женись на этой девушке. Это твой выбор. Хочешь, слушай его, хочешь, не слушай. Правитель тебе скажет, рис не кушай. Ты можешь кушать, не можешь кушать. Это твой индивидуальный. Ислам не говорит в этом вопросе подчиняться. Подчиняться правителю в общественном вопросе. Подчиняться правителю в общественном вопросе. Который что? Не будет говорить, когда правитель вам скажет, делайте зулам, фасад или грех, то вы не будете слушаться. Барак Аллаху фикум. Имам Ибн Каим, рахматуллахи алейхи, говорит, что шейхуль Ислам Ибн Таймия, рахматуллахи алейхи, сказал, то есть в своей книге Мадариджу Саликин ли Ибн Аль-Кайим, 2 том, страница 154, пишет имам Ибн Аль-Кайим, передает от шейхуль Ислам Ибн Таймия, рахимахуллах, что терпение и убеждение дает народу, терпение и убеждение дает народу что? Человеку что? Чтобы он стал имам. И потом прочитал это аят. وَجَعَلْنَا مِنْهُمْ أَئِمَّةً يَهْدُونَ بِأَمْرِنَا لَمَّا صَبَرُوا وَكَانُوا بِآيَاتِنَا يُوقِنُونَ. وَجَعَلْنَا مِنْهُمْ أَئِمَّةً, и мы сделали из них аимма, правители. Шейхуль Ислам Ибн Таймия говорит, что здесь имеется в виду правители. Яхдуна би амрина лама сабару, они руководят их через наш приказ, лама сабару, когда Аллах их сделал правителем. Лама сабару, когда они проявили терпение. Вакану би аятина юкинун, и у них было правильное убеждение. То есть говорится о том, что правитель в общественные дела, то есть общественные вопросы, сура Сажда, номер 24, указывает на то, что общественные вопросы, здесь условие является правитель и руководство. Все. Общественные вопросы, а война это самый общественный вопрос, самый на первом месте. 15 довод. Расулуллах саллаллаху алейхи вассалям сказал, Ибн Аббас радиллаху анхума передает от Расулуллах саллаллаху алейхи вассалям, «Ман кариха мин амирихи шай'a». Кто что-то не любит, когда кто-то что-то не любит в свой амир, в своем правителе, что-то вам не нравится в вашем правителе, в вашем амире, в вашем правителе. Правитель у вас, а вам что-то не нравится. Фальясбир, пусть проявляет терпение. Потому что ман хараджа мин султани, кто вышел из правителя. То есть довод на то, что амир имеется в виду султан, правитель. Это следующее уже. В одном хадисе амир и султан, то есть довод на то, что речь идет про султана. Султан это не просто в масджиде, который имам или ученый. Султан это именно правитель. Ман хараджа мин султан, кто выходит из подчинения правителя, шибран на 5. Мата умрет, митатан джахилия, умрет какой смертью? Смертью джахилия, смертью невежества. То есть, когда человек уходит, فَإِنَّهُ مَنْ خَرَجَ مِنْ سُلْطَانِ شِبْرًا, когда человек уходит на 5. То есть, получается, что уходит فَإِنَّهُ مَنْ خَرَجَ مِنْ سُلْطَانِ, когда человек уходит из султана. Здесь явно, что султан подчинение этому в общественном вопросе, это и есть тот амир, тут имам, который до этого мы говорили, указывает на то, что, например, вопрос джихад. Здесь надо любой общественный вопрос, и в том числе джихад,
Смотрите, где говорится все, например, где говорится, подчинитесь своему правителю. В чем подчинитесь? Женитьбе, кушать, дом строить? Нет, это ваши индивидуальные вопросы. Намаз читать? Нет. Правителю не нужно сказать, я намаз хочу читать и так далее. Речь идет о общественных вопросах. А общественный вопрос самый первый какой? Это война. Получается так, что вы не должны ослушаться или уходить. То есть уходить это значит по-своему делать. Если вы опять уходите от своего правителя, получается, будете воевать, будете организовать какие-то системы без разрешения правителя. А еще раз говорю, правитель или его представитель вам подписал какую-то бумагу, какой-то государственный человек, это и есть разрешение правителя. Все. Общественные вопросы вы должны делать так. Вам не разрешали, вы не должны делать. Получается так, что амиру джейш, или командир, или генерал, или и так далее, это все от султана. То есть получается, что нужно слушать султан. И если вы уходите от султана, опять же говорю, в исламе нет такой понятия, как, например, некоторые люди думают, там, король и султан, это правитель, какой правитель? Правитель, который не говорится, как, например, люди привыкли к этой терминологии. Вот султан, это значит, мы слушали в какой-то сказке или в какой-то там фильме или в какой-то книге читали, что султан это человек, у которого будет 200 жен и так далее. Нет. Это неправильно. И не надо, опять же, придется слово султан объяснить. Но мы здесь не будем, потому что то есть это не говорится о султане, про который вы слушаете в сказках или где-то в фильмах или где-то. Султан это имеется в виду правитель. Правитель, какой правитель? Представьте себе, Умар ибн аль-Хаттаб, он был султан. То есть не так, как вы думаете. Баракаллаху фикум. Имам ибн Хаджар, рахматуллахи алейхи, пишет, объясняет этот хадис в Фатхуль Бари, говорит, وَقَدْ أَجْمَعَ الْفُقَهَاءُ и иджма фукаха делали, ученые единогласились, иджма ученых, аля уджуби таати султани, что ваджиб подчиняться султану, правителю, аль-мутагаллиб. Мутагаллиб слово два объяснения имеет. Султан какой? Аль-мутагаллиб, у кого есть сила. Валь-джихад ма'аху, и будет джихад с ним. Фатхуль Бари, объяснение этого хадиса. Обратите внимание. Этот хадис Ибн Хаджар, рахматуллахи алейхи, в своей Фатхуль Бари пишет, وَقَدْ أَجْمَعَ الْفُقَهَاءُ عَلَى وُجُوبِ طَاعَةِ السُّلْطَانِ. Иджма ученых на то, что подчиняться правителю надо. Какому правителю? Который просто назначил себе правитель. Может быть, он охватил какую-то пустыню и сказал, я правитель, подчинитесь меня. Не. Аль-мутагаллиб. У кого есть сила. Мутагаллиб – это сила, власть. У кого реально власть. Если Урф говорит, что да, это власть, он у него власть есть, у него правительство есть. У аль-джихади ма'аху, и джихад будет только с ним. Фатхуль Бари. То есть этот хадис объясняется. Этот хадис довод на то, что для джихада есть кто? Есть нужен правитель. Первое слово аль-мутагаллиб это именно сила. Это другая тема. Аль-мутагаллиб еще объяснение имеет. Аль-мутагаллиб, второе объяснение имеет такая, что кто больше голосует за какого-то правителя, именно его надо будет слушать. То есть, когда вы выбираете. Аль-мутагаллиб. Мутагаллиб это значит, кто больше за ним. Получается так, что, например, одного правителя, то есть будет специальная шура, и там выбор. То есть аль-мутагаллиб указывает на то, что есть понятие выбор. Не демократический. Демократия это другое. Выбор может быть такой, как в демократии может быть, но не демократия это убеждение, а исламский выбор это другое. Но это отдельная тема. Здесь не будем говорить об этом. В общем, это объясняется хадис, то, что нужно правитель. Валь-джихад ма'аху, и джихад будет с ним. Подчиниться та'а султан. То есть в джихаде обязательно. Без его разрешения джихад нельзя делать. Без его разрешения джихад нельзя. То есть все общественные вопросы, в том числе и джихад, именно тоже джихад относится. И объясняет этот хадис факиху заман
имам Мухаммад бин Салих аль-Усаймин, рахматуллахи алейхи, говорит: «Иза хараджа», когда человек вышел, «Иза хараджа», когда человек вышел на джихад, тема джихада объясняет он, «Бидуна изнил имами», без разрешения правителя, «Хараджа аниль джамаа», он вышел из джамаа. То есть Усаймин говорит, что когда человек вышел на джихад без разрешения правителя, то он вышел из джамаата. А в этом хадисе сказано, кто вышел из джамаата, то он умер джахильски смертен. Баракаллаху фикум. Довод номер 16. Обратите внимание, Расулуллах саллаллаху алейхи вассалям сказал, что будет «Ля тазалу таифатум мин уммати», будет группа, будет победоносное общение, которое будет до судного дня, не будет сражаться на истине. И придет Иса, алейхиссалату вассалам, фаякулу амирухум, скажет их амир: «Таал салли лана», давай намаз, будь имамом. Сначала он скажет: нет, ты будешь имамом, потому что это уважение, это общество, это умми, это общение, уважение. Потом, конечно, он станет имамом, но для начала он продолжит, то есть тот, кто имам, за ним будет намаз читать. Сахих Муслим 159. Довод на то, что всегда, это хадис, довод на то, что воевали как? С имамом или без имама? С имамом. Баракаллаху фикум. В этом хадисе, то, что я прочитал, посланник Аллах сказал, что победоносная джамаа будет, победоносная группа будет, победоносная. Это значит довод на то, что джихад это не индивидуальный вопрос. Это воевать будет до судного дня кто? Кто? Это будет отряд, это будет общество, это будет кто? Это не просто там 10 или 1000 или там и написано 100, 200, 5000. А это именно кто? Это джамаат цели. У них будет свои правитель, своя система. То есть это про это речь идет, не про индивидуально. Где даже, например, написано, что джихад продолжается до судного дня, там написаны условия в этой же хадисе. Амир, и это не просто там несколько человек, это общение. Баракаллаху фикум. Довод номер 17. Сура Ниса 59. Аллах Азза ва Джалла говорит: «Я айюхаллазина аману», те, которые уверовали, те, которые приобрели иман, ати'у Аллаха ва ати'у Расуль. Подчинитесь Аллаху, подчинитесь посланнику. «Ва улил амри минкум», и подчинитесь правителям из вас, которые. То есть, в общем, говорит о том, что подчинитесь. Опять же приказ. В каком вопросе? В общественном вопросе. А в общественном вопросе джихад стоит на первом месте. Объяснение было уже. Довод номер 18. Хадис из Сахих аль-Бухари, его под номером 6673 переводит. Хузайфа ибн Яман, радiyallahu анху, говорит, что Расулуллах саллаллаху алейхи ва алейхи вассалям сказал: «Тальзаму джамаат аль-муслимина ва имамахум». Ваша обязанность держаться в джамаат аль-муслимин, то есть в мусульманском джамаате. С джамаатом надо быть. Ва имамахум, и с правителем надо быть. Культу я сказал: фа иллям якуллахум джамаа, если не будет джамаа, валя имам, и не будет имам. Кала, посланник Аллах сказал: фа'тазиль. То есть, когда имам и правитель не будет, фа'тазиль тилька аль-фирqa куллаха, то есть, уходи, оставь это все. Кого? Смотрите, еще раз. Хузайфа, радiyallahu анху, говорит, что посланник Аллах сказал: «Тальзаму джамаат аль-муслимина ва имамахум». Ты должен находиться в джамаа, когда у мусульманов есть, и должен слушаться их правитель. Когда нету эти две вещи, джамаа нет и имам нет, фа'тазиль тилька аль-фирqa куллаха, оставь всех других сектов и других фирак, группы и так далее. Даже если, например, тебе будет тяжело, хадис известный, вы знаете. То есть получается так, что когда джамаат есть, вы должны с джамаатом быть. Джамаат оставлять нельзя. А когда у этого джамаата есть свой правитель, то вы должны его слушаться. То есть получается, что джамаат аль-муслимин и имам. И имам и джамаат аль-муслимин. Имам есть, значит вы должны что? Вы должны слушаться его. Без его разрешения никаких дел не делать. Имам нет, то что? Посланник Аллах не сказал, что когда имам нет, то вы должны воевать. Нет. И атизар вы должны делать. Фа'тазиль тилька аль-фирqa. Это уже такой момент, когда джамаат нету, и имам тоже нет. Джамаат нет, имам нету,
то вы будете не присоединиться к какой-то джамат. Даже если вам тяжело будет жить в одиночестве, дальше в версии написано, что даже если вам кушать даже нечего будет и так далее, то вы не должны присоединиться. Даже если вам придется, например, корни дерева кушать, все равно вы не должны присоединиться к каким-то сектам и так далее. Баракаллаху фикум, довод номер 19. Такое классификация джихаду дафа и джихаду талаф. Это мы сказали, что с одной стороны это правильно, с другой стороны это неправильно. То есть, первый, нету четких доводов на это, сказать, что вот это и есть довод, сказать. Потому что любая война, она может быть и джихаду талаб, и она может быть джихаду дафа. Там элементы может такие и такие. Понимаете? То есть, получается так, что, например, смотрите, любая война, даже, например, Ухуд. Ухуд, ученые говорят, что это джихаду дафа. Но сподвижники же вышли из своей территории к стороне врага. Элемент чего есть здесь? Элемент талаб есть. Потом, например, Табук. Ученые говорят, что это какой? Это талаб. А на самом деле талаб есть там, да. Но там же известно, что там они собрались напасть на мусульман. Посланник Аллаха сказал, пока они сами не напали, мы должны напасть. То есть это как-то тоже самозащита была. Точно так же Макка, например. Захватить Макка. Первое, это ушли захватить Макка, это талаб был. А на самом деле это территория пророка была, это на самом деле дафа была. То есть получается каждый такой четкая классификация, что вот есть джихаду талаб, а есть джихаду дафа. Джихаду талаб там условия есть, а джихаду дафа никаких условий нет. У первой классификация не точная, неправильная. Нет на этой классификации какой-то довода и доказательства. И на основе этих вещей, которые неправильно, на основе неправильной вещи придумать какие-то правила и сказать, что это все аяты, которые подчинятся и слушаются и в джихаде, и джма есть даже, это все оставить на основе неправильной классификации, это неправильно. Это неправильно, баракаллаху фикум. Баракаллаху фикум, остались две доводы. Довод номер 20 и довод номер 21. Это две довода, иншаллах, они длиннее, там много объяснений есть. Поэтому, иншаллах, завтра будем изучать.